погружаемся в обратное состояние. Вспомните, пожалуйста, опыт, когда вы шутили и всем было весело. Когда ваши идеи вызывали просто восторг и восхищение, и все шли за вами. Когда вы были на высоте, когда вы были центром коллектива. У каждого, я уверена, такое состояние было. Вспомните, со школы, с института, там, я не знаю. У каждого это состояние было. У кого не было, минус в чат мне дайте, пожалуйста, чтобы я понимала, что кто-то не понимает, о чем я говорю. Угу, у всех было, замечательно. То есть вот это состояние надо в себе будить каждое утро перед зеркалом. Вот это состояние, которое вы будете каждое утро перед зеркалом, называется субкоммуникация. Напишите себе, пожалуйста. Такое интересное слово субкоммуникация. Это коммуникация на невербальном плане. Тонкая энергия. Субкоммуникация. То есть, видите, уже научные слова появились, которые характеризуют это состояние. Именно по субкоммуникации нас считают. Именно в субкоммуникации вы транслируете либо уверенность, либо неуверенность. Ваш выбор. Настроиться на хорошее настроение, на победителя можно легко. А теперь скажите мне, пожалуйста, как вы считаете, вообще уверенность в себе – это магия или все-таки контроль состояния? Вы согласны, что можно контролировать это состояние? Или это все-таки магия, которая принадлежит людям, которые родились по определению с этим? Уверенность в себе, лидерство и харизма. Можно контролировать? Как вы считаете?